Впечатление, конечно, фантастическое. Мы увидели, действительно, самое современное и очень хорошее производство, безусловно. Но мы понимаем, что есть сегодня две проблемы. Первая проблема – это цена молока и падение сегодня, которое продолжается на рогатого скота. У нас за 20 лет независимости в 6 раз сократилось поголовье. И, к сожалению, эта тенденция сохраняется. То есть, с одной стороны, сегодня 75% всего молока, которое производится в Украине, это, так сказать, молоко с бабушки. Это маленькие хозяйства, либо частные домохозяйства, которые сегодня производят молоко. С другой стороны, потребление молочной продукции сегодня в Украине в 4 раза меньше, чем в Европе. Причина этому, безусловно, нехватка у людей денег и экономия на одном из самых полезных продуктов. Задача, которая стоит, это дать доступный продукт доступной цене и адекватного хорошего качества. И поднять, конечно, поголовье крупного рогатого скота. Сейчас Кабинет Министра выделил миллиард гривен дотации на домохозяйство на каждую корову. И тут мы видим совершенную такую теневую схему, потому что эти 750 гривен на корову, которые заложены в этот миллиард гривен, бабушкам не дойдут, потому что с них требует отдельный договор, с них требует отдельный учет, и это будет совершенно нереально и нерабочий инструмент. То есть, общаясь и с руководитель коллектива, и общаясь с ассоциациями фермеров и молочников, мы считаем, что в Украине необходимо сегодня делать отдельную поддержку для бабушек бабушкино молоко, это то, которое производится в маленьких хозяйствах, и непосредственно эта поддержка должна быть адресная. И в то же самое время необходимы серьезные инвестиции для того, чтобы развивать крупное хозяйство и сегодня на промышленной основе формировать производство молока. Потому что в такой ситуации, как находится сегодня молочная промышленность, долго мы не выживем, потому что коровы сокращаются, их просто невыгодно выращивать. Цена молока мизерная, и люди получают около гривны 82 гривен за литр молока. Те, кто выращивает, а те, кто уже покупает его в магазинах, покупают по 8-10 по гривен. И вот этот вот разрыв, безусловно, это в ценовой политике сегодня и является самой главной проблемой. Поэтому наше предложение кардинальное – это адресная программа для тех, кто выращивает сегодня коровы, и сохраняет и адресные поддержки компенсации по кредитам, инвестиционные программы для формирования серьезного молочного производства для крупных ферм и для промышленного производства сегодня молока в Украине. Тем самым мы сможем дать доступный продукт на рынок, дать качественный продукт на рынок и поднять потребление молока, тем самым запустив сегодня весь молочный рынок в Украине. Законодательные инициативы существуют. Вот большинство в парламенте приняло инициативу, которую я считаю вредительством, когда каждая бабушка должна будет подписать договор на свою корову. Но люди, которые теоретически не представляют, как это может быть, то могут, конечно, в парламенте часто депутаты они не выходят за стены парламента, давно уже ни коров, ни бабушек не видели, и поэтому могут такие инициативы предлагать. Реально, это, механизм работать не будет. Предприимчивые э, предприниматели побегут на бабушкиных коров, подпишут эти договора, получат эти 750 гривен. В лучшем случае бабушки там 50-100 гривен дадут, чтобы она не возмущалась, и деньги опять уйдут э, в карманы, опять уйдут. Тимошку экономику. Поэтому мы вот категорически против этого. Дайте цену адекватную на молока, на молоко, и бабушкам не нужно будет никакого вот этого шулерства, которое предлагается. А миллиард гривен выделен сегодня отдельно на эту программу. Если бы за счет миллиарда гривен сделать компенсацию по цене молока, то это бы всех абсолютно устроило. И люди были бы спокойны, и коровы сытые, и молоко у нас качественное. Также хочется сказать относительно вот детского питания. Это очень важное направление в Украине. И я как мать, и я думаю, и присутствующие здесь женщины, когда у нас маленькие дети, самое главное это как его накормить, и накормить качественным и доступным питанием. Мы увидели, что очень, конечно, качественно сделано производство, вложены инвестиции, но понимаешь, что такие инвестиции вкладываются на 5-7 на лет. То есть для того, чтобы стимулировать сегодня производство детского питания и сделать его еще и доступным, потому что ценовая политика, она достаточно высокая и недоступная сегодня для широкого количества людей. Здесь также необходимо стимулирование со стороны государства, начиная производство производства экологических продуктов на земле и заканчивая производством экологически чистого продукта уже непосредственно у производителя конечного продукта. Сегодня такого стимулирования для производителя конечного продукта нет, поэтому все затраты вкладываются в спорт. И в результате качественные, но, к сожалению, далеко не все Поэтому прекрасно и необходимо дать компенсацию процентов, которые они по кредитам, которые они вложили в это производство. И уже это было бы толчком для увеличения объема, а увеличение объема было бы компенсатором по цене. То есть здесь достаточно также простые инструменты можно применить, которые будут действенны, и наши дети получат возможность получать сегодня питание экологически чистое, очень полезный продукт.